И снова здравствуйте, Алена с вами. Хочу пожелать доброго вам времени суток, когда бы вы не смотрели мой расклад. Чтобы время не терять, поставлю чистку. Очень хочется некоторым по лапкам, коготкам звезданем сейчас. Так, и за кадром чистка. Так, и давайте сегодня посмотрим. Хочу вас поблагодарить за лайки, за подписки, за ваши комментарии, за то, что вы со мной. Огромная благодарность за донаты. Как всегда, я хочу попросить Вселенную, чтобы вам дали 100 крат больше, чем вы даете. И чтобы ваш финансовый канал был очищен. Ну, понимаете еще в чем дело? Помимо финансового канала есть творческий. И вот сегодня будем смотреть, кто и за что будет получать. Ну вот информация идет о том, что ваш творческий канал это по вашему творческому каналу. То есть идеи, которые вы могли бы произвести, вам перекрывают. Вот поэтому, помимо остального, что мы чаще всего чистим, сегодня еще и творческий канал. Вот. Ну и давайте посмотрим, кто сегодня на бумеранг напросился, и посмотрим за что. Так, кто? Король кубков. Мужчина. Мужчина. Угу. И кто еще? Есть еще. Женщина, потерявшая деньги, может, бывшая супруга чья-то, и соперница чья-то. Так, тоже сюда относится. Есть еще кто будет получать. Это вы победили? Да, вам помогли. Ага. Ну, с остальными, скажем так, разобрались, побеждаете, молодцы. Угу. Останавливаете. Просто все равно как бы хочется уточнить. Так. Здесь, значит, мужчина. Так, за что? За что будет получать бумеранги? Бумеранги летят мужчине. Для мужчин это может быть соперник. Соперник, как сказать, поясните. Соперник по работе, менее умеющий что-то делать, чем вы. Так, ну здесь вот точно на ваше творчество влияли, чтобы снизить, да, ваши не перспективы, нет. Тут, понимаете, как вот расширение ваших возможностей. В этом направлении двигаться, в этом направлении двигаться, в этом направлении двигаться. Знаете, как вот творчество идет в том плане, что вы как-то вдохновляетесь. Вот высшие силы вот это вдохновление вам дарят на воплощение своей мечты. И вот такие вот вещи перекрывают. Так, я права. Да. Обнуляют их, убирают. Ну, здесь больше... Ну, это мы потом посмотрим. Вот каким способом это все делается. Так, здесь что происходит? Здесь, знаете,
ваши подарок. А здесь вот больше идет судьбоносные какие-то моменты, туз пентаклей. То есть вот какая-то удача, что-то такое, что для вас очень значимое. Здесь именно снижают, больше идет оморочки какие-то по... Поясните, вот потеряла мысль. Что это решение принято вами правильно. Здесь вот больше смущение какое-то, знаете, идет ощущение того, что как-то заморачивают вам голову. Много просто идет и непроглядом пользуются, чтобы, например, вам закрыть, перекрыть. Опять же, тут тоже какие-то возможности, ваши шансы, которые именно вам спускаются свыше. Да? Это может быть и отношения какие-то судьбоносные, да, встречи какие-то судьбоносные, вплоть до выигрыша какого-то, потому что это все идет материальное, для вас очень значимое, ценное. Так, что еще? То, что вы именно возжелали, захотели, поняли, что вам это необходимо. Вот тут какая-то именно на какую-то ценность вашу. Да, что вы должны именно вот спускаться свыше вам. Так, здесь поняли за что. Так, за что? То, что вам свыше дается, у вас пытаются грабеж. Просто грабеж. Поэтому говорю, по этим царапкам дадим. Так. А сейчас давайте посмотрим кратко, немножко, какие методы используют, чтобы мне было более понятно, что включать в чистки на постоянной основе. Давайте посмотрим, какими методами пользовались. Объединила их, потому что каждого рассматривать много для них чести. Пусть показывают все в куче. Самое нужное для нас, пусть на это внимание обратят. Какие методы чаще используют, чтобы мне их в чистки включать. Так, покажите, какими методами воздействовали. Угу. Ну, здесь демоны на работу ставили. Здесь вот именно вот соединение опять идет на высшие силы. Соединение ваше с высшими силами. Вот это вдохновление, когда именно на подвиги, хочется сказать, вам дают. Понятно. Ну, практики здесь на вас работали, поэтому так, непрогляды, там, демоны. Так, что еще? Что еще снимаем? Какими методами подчинения? Вот почему идет такое воздействие, как оморочка. То есть вы снижаете свою активность. Именно, знаете, мозговая почему-то идет активность. Притупляют ваши желания, притупляют ваши творческие способности. Угу. Что еще? Угу. Скуп, букет. Здесь снижают вашу
для кого встречи идут, для тех вот именно судьбоносные встречи идут, да, не простые там, а между, как для обучения, да, а здесь именно для женщин вот и для мужчин тоже, потому что суккуб это больше на мужчин воздействие идет, да, чтобы вот активность такая, знаете, когда феромоны такие вот выделяются, что у мужчин, что у женщин, да, грубовато может быть, но мы немножко все равно животные, да, и когда готовы люди к тому, к своей встрече, да, они наполнены такой энергией сексуальной для своего партнера, да, и, и скажем, на эти запахи, звуки, движения тела, ну, это в человеке вот сочетается все вместе, да, и на это притягивается партнер. Вот чтобы не видел вас такой, какая вы есть, или мужчина таким, какой вы есть. Вот затуманивание, оттягивание тоже идет через суккуба, инкуба, да, оттягивание вашей сексуальной энергии себе, чтобы вы были менее для партнера привлекательные, чтобы прошел мимо, вот на другого человека, чтобы другой человек более привлекательным показался, чем вы. Так, что еще? Какие еще методы использовали? Ну, естественно, через магию. Так, кому-то через сущей, здесь на одиночество. Для кого-то встречи могут быть с человеком, который не местный, с расстояния, и вам создали такую ситуацию, высшие силы, да, и вот эту ситуацию пытаются вам перекрыть, чтобы вы не увидели, не доценили, не оценили этого человека по достоинству, что это ваш личный человек, женщина или мужчина, неважно, что это вот ваша партнерша, да, для женщин ваш партнер. Так, что еще? Поясните. Поясните. Кому-то мешают именно неинтересные. Не тот вариант выбрать, да? Не того человека. Путает информацию. Запутывает информацию. Не только вам, но еще и партнеру. Я правильно поняла? Вот как раз в этом-то и помощь идет. Что не обратите внимания. Но об этом я только что говорила, да? Не то, что вы хотите. Угу. Так, есть еще что-то. Так, это просто дополнение, какими методами пользовались. Вот почему
еще что-нибудь есть, на что обратить внимание? Обои. Кому-то морочки идут через жидкости. Воровство времени. Чтобы не видели. Здесь снижают как вы сейчас на пике активности такой вот именно для привлечения партнера, да? Вам увеличивают время, ну вот как создают вот для женщин как климакс, что все неинтересно. Для мужчин тоже есть такой же вариант. Но здесь еще может быть и внушение. По Луне может быть оморочка заключена в том, что все, мое время ушло. Вот и такая оморочка может быть. Еще что-либо есть? Но опять же, на самооценку кому-то влияют и чтобы снизилось желание получить свое. Ага. Кому-то через кровь делают. Кому-то через куклу. Но это это все входит в чистку. Кроме крови. Но кровь это надо свою кровь добавить. Вот кто это чувствует, кто чувствует, что на крови сделано, да, четко она в сердце отзовется. Вот показывает, что сердце немножко сожмется для этих людей. Это будет знак того, что на крови сделано. Берете, как обычно, иголку, обрабатываете, делаете прокол и просто на свечку, которая в чистку входит вашу, да, добавляете свою кровь. Так, что еще? Есть еще что-то? Ну, у вас есть защита от высших сил против хитростей, против... Ну, это понятно. Ну, что еще? Так, ну, здесь на удачу. Для кого, кто вот прям целенаправленно думал о выигрыше, здесь вот препятствие выиграть идет. Ну, не только, да. Что еще? Ну, все. Более-менее, как сказать, все остальное мы даже это включаем в чистку. Вот единственное, что я вам сказала, это кто почувствует вот это сжимание сердца, для того эта информация. Это я, конечно, не включила. А остальное все, бумеранг полетел. Вот, как бы долбанули. Долбанули. Так, ну и давайте совет, как обычно, от высших сил. Чего там пожелают нам хорошего? За что похвалят? Так. За что похвалят? Потому что по самооценке очень часто лупят. Поэтому всегда прошу, чтобы вас похвалили.
Вы много плохого слышите в свой адрес, вы чувствуете негатив, вы чувствуете, что к вам кто-то как-то где-то плохо относится. Поэтому всегда хочу вас подбодрить, и поэтому всегда хочу, чтобы вас похвалили. Так. Ну, у кого просыпаются способности, так, успокоились. Вы не псих. Примите все как есть. Для остальных уже, да-да-да. Как смеемся между собой, так, когда разговариваем, да. 0,6 вызывать не требуется. Просто примите себя, что это часть ваша. Ваша особенность, ваша изюм. Изюминка ваша. Так. Что еще? С одной стороны хвалят, да, с другой стороны тоже вас... Вы умеете, вы желаете все контролировать. Это, с одной стороны, хорошо, когда свои, скажем, моральные какие-то принципы вы контролируете, да. Но здесь вот получается ваш контроль над какими-то мечтами, над вашими желаниями не дает вам изобилия, не дает вам получить свою мечту. Вот здесь вот обратите внимание, здесь вы настолько это все желаете, что пытаетесь разорвать пространство. А тут немножко хитрость в том, что его не надо разрывать для того, чтобы получить желаемое. Расслабиться предлагают, довериться предлагают высшим силам. И как-то, понимаете, ваше желание не вот так ровно идет. Вот как мне показывают, сейчас буду так картинку вам и описывать. Это неровная линия. Вот вы, вот ваше желание. Это неровная линия. Она бывает изогнута. То есть для того, чтобы вот, хотя это прямой путь, для вас более гармонично он сложится, если вы доверитесь более мягче, не разрывая пространство, а плавно пойдете через доверие, через расслабление, через свое хорошее, сейчас, через счастливое свое, опять немножко не то слово, когда вам классно, когда вы кайфуете. Вот через это вы быстрее получите, чем через жесткость, чем через прорывание пространства. То есть вам хорошо, вы более наполнены, вы не теряете тогда энергию. Когда вы рветесь, вы энергию теряете на разрыв пространства. А здесь говорят, когда вы лавируете, то есть в гармоничном состоянии находитесь, что вам дадут то, что вы хотите. Самое лучшее для вас дадут. Вот как-то вот эта уверенность вам больше поможет добиться своей цели. Вот как-то так. Ну, вас за упертость, за то, что вы характер свой вырабатываете. Просто вот чуть-чуть вот так вот корректируют, что расслабьтесь, вы получите то, что хотите, добьетесь, вам дадут. Без напора, без злости, через
любовь, гармоничное состояние свое. Даже быстрее получите, чем через прорыв пространства. Тут можете увлечься. Вот в чем. Все, нашла правильное слово. Почему они на это акцент делают? Вы, когда увлекаетесь, то есть вот такое ощущение показывает, как, знаете, как бык уперся, все, вот надо, дайте. Не замечаете, что по сторонам происходит. А тут как раз наблюдая, наслаждаясь самой этой дорогой надо идти. Вот. Тогда вы сохраняете вот это гармоничное состояние свое. Ну, как-то так. Надеюсь, доступно, понятно. Если что не так, ну уж, как умею. Главное, с любовью. Я вас люблю. Как всегда, желаю вам достичь своей цели. И пока-пока, до новых встреч.